Всем большой-большой привет! Сегодня 6 января и начался рождественский сочельник. Мы уже в Малаховке, приехали к своим друзьям. Это у нас традиция. Как я уже говорила ранее, мы обычно собираемся в Воскресенске, но вот сегодня собрались в Малаховке. Идем сейчас в магазин. Там вон Викуся идет. Да, какая тут красота вообще в Малаховке, просто. Вообще сегодня погода шепчет. Очень все здорово. Постараюсь все заснять, как мы гуся запекаем, как мы на стол собираем, как празднуем. Сейчас в пятерочке встретимся с Люсей, с Лешей, они уже должны подойти. И как говорится, вперед из песней. Зима, в Малаховке зима. Ой, мы так любим Малаховку. Как здесь красиво. Как здесь здорово. Снежок. Вообще чудесная погода просто. Здорово. Да вон они сейчас подойдут уже. Может быть, они уже, может быть, нас ждут. Всем-всем большой привет. С наступающим Рождеством. Скупились пятерочки. Ленька упаковывает свое. Свое прячет. Ныкает свое. А у Игорёши, как всегда, сумок. Вот разгружает Таня, вот и договорилась. Теперь маленькая женщина понесет пакет. Люсь, на вот этот пакет тебе. Я буду вложить. Я же вложу, ты забыла. Он Виктор Николаевна тут орёт вечно. Специально, видишь, смотри, потому что ты пожаловалась, что Игорь, что он... Конечно. Хотя бы весь блог знает о том, что Дорогие мои подписчики, готовим гуся с яблоками. Кисло-сладкие яблоки? А потом зашивать это все, да? Тебе завтра в небо не надо, да? И на сколько в духовку его? Что там делали? Ну, ты собиралась еще третьего. Часа на три в духовку потом. Он будет томиться часа три в духовке. Отлично. Яблоки тоже маринованные. Так, огурчики. Почти готов уже бежать в печку. Сейчас ты берешь без рук. Сейчас без рук.
О. Теперь его куда? На противень? А, ты его переворачиваешь. А, гусочка. Это гусочка или гусь в итоге? Нет, это гусь. Гусь? Итак, мы начинаем наше Рождество. Гусь в духовке. Игорёша. Кто рюмки держит, кто ложками орудует. Кому надо? Да. Дорогие друзья. Друзья. Вот очень замечательно, что мы здесь собрались. Жалко. Ну, нет, Андрюхи. Обсматривает его время, обсматривает. Вот. Да, даже что-то. Вот. С наступающим нас Рождеством. Вот. Пусть Новый год нам принесет. Все. В общем, чтобы оно было лучше, чем в прошлом году. Однозначно. И вообще пусть оно будет все самое лучшее. Ура! Ура! Скорее действительно родился, не в давнем Вифлееме воплотился, а здесь сегодня, где я жду его. Я жду, чтоб он меня преобразил, чтоб расцвела, как Вифлеем округа, и выправил он, что я исказил, и стал мне за единственного друга. Скорей бы наступило Рождество, нигде паслись библейские овечки, но чтобы воцарилось божество, в моем, твоем и чьем-нибудь сердце. По Москве красивые ходят, гуляют, смотрят, как она украшена, там ледяные фигуры. Я хочу сказать, за нас теперь ходят и гуляют по ночной красивой новогодней Москве наши дети. А мы вот предпочитаем, да, мы гремим рюмками, но в хорошей компании, где мы очень крепко дружим все, очень давно, очень близко. И у нас все очень культурно, с песнями, с танцами, с плясками. И поэтому дети за нас, как мы раньше гуляли, теперь за нас гуляют дети, а мы предпочитаем за семейным, за столом, за бутылочкой с вином. Все проблемы в раз решат наши друзья, и мы вместе с ними, и дела пойдут на лад. Вот давайте мы за это выпьем, за то, чтобы мы вот так вот как можно чаще за столом с друзьями, с которыми крепко-крепко дружим, собирались. Ура! Скорей бы наступило Рождество, нигде паслись библейские овечки, но чтобы воцарилось божество в моем, твоем и чьем-нибудь сердечке. Наступило Рождество, чтоб он скорее действительно родился, не в давнем Вифлееме воплотился, а здесь сегодня, где я жду его. Я жду, чтоб он меня преобразил, чтоб расцвела, как Вифлеем округа, и выправил он, что я исказил, стал мне за единственного друга. Скорей бы наступило Рождество, нигде паслись библейские овечки, но чтобы воцарилось божество в моем, твоем и чьем-нибудь сердечке. Скорей бы наступило Рождество, нигде паслись библейские овечки, но чтобы воцарилось божество в моем, твоем и чьем-нибудь сердечке. Но чтобы воцарилось божество
в моем, твоем и чьем-нибудь сердечке. Но чтобы воцарилось божество в моем, твоем и чьем-нибудь сердечке.